Добрый день, ребята! Сегодня я расскажу о полезных ископаемых, которые уже истощаются на нашей матушке Земле. Это уголь, природный газ, нефть. Они обеспечивают наши гидроэлектростанции, атомные, ядерные, но всегда есть альтернатива. Это энергия солнца, ветра, биомассы и другое. Так вот, Евросоюз подписал директиву, где все страны уже должны использовать альтернативную энергетику. Дания использует энергию ветра в потребности электроэнергии на 140%. Излишки они поставляют в Швецию, Германию, другие страны. Исландия уже зависит на 100% от своего источника энергии, это активных вулканов. Другие страны постепенно отказываются от зависимости нефти, и уже скоро полезные ископаемые не будут пользоваться спросом, а будут спросом пользоваться солнечная энергия и другое. Ученые думают, где еще можно получить источник энергии. В Швейцарии придумали технологию, которая собирает летом тепло и сохраняет его. Вся система в гидроксиде натрия. Как это работает? Солнечные лучи испаряют влагу и сохраняется энергия. А в сухой смеси гидроксида натрия при попадании влаги появляется реакция и выделяется энергия в виде тепла. Эти растворы хранятся в специальных емкостях, их можно транспортировать. Они долго очень хранятся. И эти растворы в теплообменниках при контакте с водяным паром разогреваются до 50 градусов, что хватает для отопления. В общем, я за альтернативную энергетику. А вы? У меня все. Всего доброго. Пока.